бескрайнем мертвом поле вдруг тихий свет, пригрезившийся, что ли, мелькнул в пустыне, как сторожевой. Я был совсем как снежный человек, входя в избу. Последняя надежда, и услыхал, отряхивая снег, вот печь для вас и теплая одежда. Потом хозяйка слушала меня, но в тусклом взгляде жизни было мало. И неподвижно сидя у огня, она совсем, казалось, задремала. Как много желтых снимков на Руси, в такой простой и бережной оправе. И вдруг открылся мне и поразил сиротский смысл семейных фотографий. Огнем, враждой земля полным-полна, и близких всех душа не позабудет. Скажи, родимый, будет ли война? И я сказал, наверное, не будет. Дай Бог, ведь всем не угодишь, а от раздора пользы не прибудет. И вдруг опять не будет, говоришь? Нет, говорю, наверное, не будет. Дай Бог. И долго на меня она смотрела, как глухонемая, и головы седой не поднимая, опять сидела тихо у огня, что снилось ей. Весь этот белый свет, быть может, встал пред ней в то мгновенье, но я глухим бренчанием монет прервал ее старинное видение. Господь с тобой, мы денег не берем. Что ж говорю, желаю вам здоровья, за все добро расплатимся добром, за всю любовь расплатимся любовью. Спасибо, скромный русский огонек, за то, что ты в предчувствии тревожном горишь для тех, кто в поле бездорожном от всех друзей отчаянно далек, за то, что с доброй верой дружа среди тревог великих и разбоя горишь, горишь, как добрая душа, горишь во мгле, и нет тебе покоя. Лошадь белая в поле теплом, воет ветер, бурлит овраг, светит лампа в избе укромной, освещая осенний мрак. Подмерзая, мерцают лужи, что ж, подумал, зайду давай. Посмотрел, покурил, послушал, ответил мне, ночевай, и отправился в темный угол. Долго с лавки смотрел в окно на поблекшие травы луга. Хоть слово еще одно, есть у нас старики поселок, что утратили будто речь. Ты с рассказом к нему веселым, он без звука к себе на печь. Знаю, завтра нас будет только словом будничным кратким соль. Я спрошу его, надо сколько, он ответит, не знаю сколько, и отправится в тот же угол. Долго будет смотреть в окно на поблекшие травы луга. Хоть бы слово еще одно, ночевай, глухим покой. Сумрак душу прочует мне, только маятник с тихим боем все качается на стене. Только изредка над пороной, над рекою, где бакен жжет. Лошадь белая в поле темном скидывает.